Всех приветствую на канале. Наконец-то я завершила свой весенний образ. Связала очень интересный и женственный капюшон. Я уже, кстати, показывала его немножко в одном из прошлых видео. Я тестировала на нем спицы от Knit-Pro. Сюда добавляю ссылочку на обзор. Можете перейти посмотреть. Давайте сейчас вам покажу, как смотрится капюшон сзади. Это капюшон, он идет именно с цельно вязаным снудом, то есть я могу его вот так растянуть по плечам и носить таким образом тоже вещь. Но мне больше нравится, когда снуд сам собран вокруг шеи. Капюшон очень объемный, и за счет этого он не сминает нашу прическу. То есть если я сниму капюшон, объем прически остается, я подтягиваю кулиску и получаю обычный очень красивый снуд. То есть это именно капюшон, это такой невысокий снуд в один оборот, который лежит практически в обтяжку головы. Это именно свободная объемная вещь, которая придаст женственности любому образу и пойдет к любому типу женской фигуры и женского лица. Давайте я вам сейчас покажу этот капюшон поближе, и мы приступим к вязанию. Так выглядит наш капюшон вблизи. У него очень интересный узор, очень объемный, мягкий, фактурный. Мастер-класс по такому узору уже есть на моем канале. Ссылку оставлю в описании. Смотрите, как мы начинаем вязать капюшон. Начинает вязание вот от этой вот кулиски. То есть сначала мы формируем кулиску. Затем набираем петли вот здесь вот по низу. Я при помощи крючка набирала. Вот эта высота равна будет высоте вашей шеи, у меня 13 сантиметров. А обхват вот этой вот кулиски должен равняться обхвату вашего лица плюс еще сантиметров 10-15. То есть вот таким образом измеряем лицо и вяжем кулиску. Не бойтесь, что она будет широкая, она очень хорошо фиксируется вот этими шнурочками. Шнурки можно связать. Я вот связала из полого шнурка или купить уже готовые шнурочки. Смотрите. Связали кулиску, добрали петли для снуда и начинаем вязать длинным рядом. Сначала по одной половинке капюшона, затем по второй половинке капюшона. И таким образом вяжем вот такими длинными рядами, пока вот эта вот ширина нашего снуда не станет равна полуобхвату головы. И причем, когда до полуобхвата головы целого останется 6 сантиметров, мы вот здесь начинаем формировать убавление для того, чтобы не было вот такого острого угла, чтобы капюшон был округлый. Можно даже раньше начинать формировать эти убавления. Вот смотрите, в моем случае обхват головы 56 сантиметров. Я вот таким образом от кулиски связала 22 сантиметра и затем на протяжении 6 сантиметров начала формировать убавление для капюшона. И сзади капюшона имеется шов. Шов я выполняла также крючком. Сейчас покажу изнаночную сторону. Очень интересно, кстати, узор смотрится и по изнанке. Тоже очень фактурный. Вяжется узор очень просто. Посмотрите мастер-класс, очень интересный узор. Он вяжется только лицевыми петельками. Ну что, давайте начинать. Я буду выполнять открытый набор петель. Для этого мне понадобится воздушная цепочка из воздушных петель, которая выполняется крючком. Я ее поворачиваю изнаночной стороной к себе. И по изнаночной стороне имеются вот такие вот протяжки. Вот под них я буду заводить спицу и набирать петли. Спицы у меня 5 миллиметров. Беру рабочую нить и подтягиваю под протяжку. Таким образом набираем 94 петли. Необходимо набрать четное количество петель. Я уже набрала 94 петли. Теперь нужно замкнуть вязание в круг. Перед этим разверните все петельки одинаково, чтобы они не были перекрученные. И мы сейчас свяжем 3 сантиметра резинкой 1 на 1.
Я ввожу спицу в первую набранную петлю, подхватываю рабочую нить и кусочек нити, хвостик, и так делаю, чтобы хвостик выдернулся у меня. И таким образом продолжаю вязать одну петлю лицевую, одну изнаночную. Также следите, чтобы петельки не получались скрещенными при провязывании. Вяжем 3 сантиметра резинкой 1 на 1. Я провязала 3 сантиметра резинки, получилось у меня 6 рядов. Теперь мы на протяжении 3 рядов будем вязать только лицевые петли. Посмотрите, лицевую я провязываю, изнаночную снимаю нить перед работой. И таким образом будем вязать на протяжении 3 рядов. Я провязала 3 ряда только лицевыми петельками. Образовался вот такой рубчик, по которому наша резиночка будет легко сгибаться. Смотрите, сейчас нам нужно вновь провязать резинку 1 на 1, столько же рядов, сколько мы вязали до этого рубчика. У меня 6 рядов. Но все 6 рядов за один раз я вязать не буду, потому что мне нужно будет еще выполнить отверстие для завязочек в нашей кулиске. Поэтому я сейчас провяжу чуть меньше половины. То есть у меня 6 рядов, провяжу я 2. И затем покажу, как буду выполнять отверстия для кулиски. Сейчас мы начинаем вязание резинки 1 на 1 на протяжении 2 рядов. Я провязала 2 ряда резинки 1 на 1. Сейчас в следующем ряду мы будем выполнять отверстие для завязочки в нашей кулиске. И я сейчас также вяжу ряд резинка 1 на 1, не дойдя до конца ряда 4 петли. До конца ряда осталось 4 петли, и сейчас я 2 петли провяжу вместе. Снимаю лицевую петлю не провязанной, изнаночную вяжу лицевой, и затем эту не провязанную петлю накидываю на провязанную, выполняю накид. В следующем ряду этот накид провяжу просто изнаночной петлей, и у меня получится отверстие. Довязываем ряд до конца. Приступаем к вязанию следующего ряда. Здесь у меня как бы после накида 2 петли, а сейчас я провяжу 3 петли, потому что у меня должна остаться одна центральная петелька. Провязываю 3 петли по рисунку, делаю накид и следующие 2 петли провязываю вместе. Изнаночную необходимо повернуть, чтобы она не была перекрещенной, и провязываю их 2 вместе. Этот накид также провяжу просто изнаночной петлей в следующем ряду, и образуется отверстие. Дальше уже вяжем просто резинкой 1 на 1, пока у нас не получится всего 6 рядов. Я уже вяжу 4 ряд. Я довязала уже резинку. Вот отверстия получились для завязочки в кулиске. Дальше нам нужно будет согнуть нашу кулиску пополам по нашей линии сгиба. И сейчас мы будем поднимать петли, которые у нас находятся на воздушной цепочке. Вот у нас, посмотрите, вот хвостик от остатка рабочей нити, когда мы начинали вязание. И сразу же следует за ним вот такая вот протяжка на цепочке из воздушных петель. Мы эту протяжку подтягиваем и надеваем на спицу. Дальше ввожу спицу в протяжку, подхватываю петлю, протягиваю эту петлю сквозь протяжку и провязываю лицевой. И затем обе петли сбрасываю со спицы. Следующая петля идет изнаночной. Я ее вначале поверну, чтобы она лежала ко мне передней стенкой. И повторяю операцию. Беру следующую протяжку на цепочке из воздушных петель. Также надеваю на спицу. Вторую спицу ввожу вовнутрь. Вытягиваю изнаночную петлю сквозь эту протяжку и провязываю лицевой только петлю. И сбрасываю все со спицы.
Таким образом мы провязываем все петли, поднимая протяжки. И провязываю только эту петельку. Протяжка у меня не провязанная остается. Я выполнила весь ряд до конца. Теперь наша кулиска свернута пополам. Образовалась такая кетлевочка из протяжек, которые мы накидывали. По изнаночной стороне у нас осталась косичка из воздушных петель. Ее потом нужно будет распустить. Сейчас мы перейдем к вязанию основного тела нашего капора. Вязать будем спицами 5,5 мм. Но сначала мы при помощи крючка наберем цепочку, которая будет характеризовать высоту нашего снуда. И вяжем воздушную цепочку примерно на высоту вашей шеи. Или можно чуть больше. Крючок беру 5,5 мм. Снимаю первую петлю со спицы. Провязываю ее. Как бы воздушную петельку делаю. И теперь смотрите. Вот эту петлю на крючке пропускаю. И ввожу в петлю на ряд ниже крючок и начинаю захватывать рабочие нити и вязать такую наборную цепочку. Как она вяжется, такая двойная цепочка, на моем канале есть мастер-класс, я вам вот сюда добавляю ссылочку, перейдите, посмотрите, потому что здесь на темных нитках может быть не очень видно. И продолжаю набор петель. Я уже связала цепочку, получилось у меня 18 петель или 13 сантиметров. Необходимо набрать четное количество петель. Сейчас по этой цепочке мы будем производить набор петель. Вот эта петля, которая на крючке, мы ее пока так уберем на маркер. Это будет последняя петля ряда. Берем спицы 5,5 мм. Я, кстати, купила себе новые спицы от Knit Pro, буду испытывать, потом расскажу, чем они отличаются от обычных китайских спиц. Смотрите, мы должны подхватить нашу вот эту цепочку за 2 дужки петельки и набираем петлю. То есть подхватываем 2 дужечки, как обычную петлю, и вытаскиваем рабочую нить. И таким образом я наберу всего 18 петель. Я набрала петли по цепочке, у меня получилось 18. Теперь перехожу на петли нашей кулиски и провязываю их просто лицевыми. Я провязала все петли лицевыми по кулиске. Дальше будем поднимать петли по второй стороне наборной цепочки. Точно так же подхватываем петельку, здесь их более видно, за 2 дужки. И провязываем как бы петельку. Я подняла уже 17 петель, и 18 это петля, которая у нас на маркере. Все, маркер можем убрать. В итоге должно получиться нечетное количество петель. У меня получилось 129. И дальше мы вяжем поворотными рядами наш капор на необходимую глубину. Вязать я буду узором мелкие соты. Как вяжется такой узор, на моем канале уже есть видео. Вот схема этого узора у вас сейчас появилась на экране. И вот сюда в верхний правый угол добавлю ссылочку на мастер-класс. Можете перейти и посмотреть. Кромку будем вязать как двойную. Для этого первую петлю нам нужно провязать, она была с маркера, а в последующем мы ее провязывать не будем. Вторую петлю вяжем лицевой. И дальше продолжаем выполнять узор. Кстати, кто не умеет вязать двойные кромочные петли, на моем канале также есть видеоурок. Ссылочка у вас в верхнем правом углу экрана. Можете зайти и посмотреть. В конце ряда двойная кромочная провязывается так, что мы предпоследнюю петлю снимаем, а последнюю вяжем лицевой. Посмотрите, я уже провязала необходимую ширину моего капора. Кстати, у меня ушел на это ровно 1 моток пряжи.
Ширину мы измеряем вот по этому месту, которое у нас отвечает как бы за снуд. Это наш шарф. И ширина вот этого места, когда наш капор сложен пополам, должна равняться полуобхвату головы. У меня это расстояние должно быть 28 сантиметров, но провязано только 22, потому что остальные именно 6 сантиметров мы сейчас с вами будем довязывать, но при этом мы будем формировать убавление на макушке для того, чтобы когда мы будем выполнять шов, сзади нашего капора у нас не было острого угла. Если вам не принципиально этот момент, можете продолжать вязать без убавлений. Обращаю ваше внимание. Посмотрите, как я закончила вязание. У меня центральная петля отмечена маркером, это 65-я петля. Я провязала лицевые петельки, которые идут у нас по изнаночной стороне. Вот изнаночная петля. И вот под ней прям сразу же идет галочка узора. То есть сейчас, когда я буду вязать лицевой ряд, я бы провязывала вот эту вот изнаночную петлю, опустившись на ряд ниже. То есть именно вот эту петлю нужно отметить маркером. Если у вас здесь центральной получилась другая петля, то есть вот эта вот, да, вот она, то нужно провязать еще пару рядочков, чтобы именно центральной стала вот такая вот петелька, которую мы в этом ряду должны провязывать, опустившись на один ряд ниже. То есть я ее провяжу не просто лицевой, а лицевой, опустившись на ряд ниже. Сейчас мы будем с вами вязать, не дойдя до маркера, одну петлю, и затем будем провязывать 3 петли вместе. Я не довязала до маркера одну петлю. По идее, мне сейчас нужно вязать одну лицевую и следующую лицевую спуститься на ряд ниже. Но мы вот эти сейчас 3 петельки провяжем вместе. Посмотрите, я ввожу спицу, как бы пропустив одну петлю в следующую, в петлю на один ряд ниже. Снимаю 2 петли и первую петлю вновь возвращаю на спицу, а петля, отмеченная маркером, у меня повисла. Посмотрите, подтягиваю сюда спицу и вот 2 петельки подхватываю за передние стенки и провязываю лицевой. Затем протаскиваю рабочую нить в петлю, которую нужно вязать на один ряд ниже, и все, скидываю со спицы и убираю маркер. И полученную петлю вновь отмечаем маркером. Все, мы провязали 3 петельки вместе. Дальше начинаем вязать согласно рисунку. У меня идет эта петля лицевая на ряд ниже. И такую убавку будем вязать в каждом лицевом ряду. Таким образом мы довязываем наши 6 сантиметров. Убавление будем выполнять всегда вот таким образом, как я вам сейчас показала. Посмотрите, вот у меня вновь идет лицевой ряд, вот петля, отмеченная маркером, вот здесь у нас убавление, и мы в точности также выполняем убавление. Я уже провязала несколько убавлений. На спицах у меня осталось 111 петель. Вот посмотрите, теперь ширина вот этой части снуда, она 28 сантиметров, то есть половина обхвата головы. Сейчас покажу, как выглядит скос нашего капора аккуратный, без углов. Он, видите, как округло лежит. И сама вот эта линия убавок тоже смотрится достаточно органично в этом узоре. Теперь нам необходимо сшить петли нашего капора. Я буду выполнять шов при помощи крючка. Посмотрите, я вот в центре вытягиваю петлю круговых спиц, чтобы у меня с обоих сторон как бы спицы были рядом. Рабочая нить у дальней спицы. Посмотрите, я взяла крючок, опять же, 5,5. Подхватываю вот эти вот 2 кромочные сразу же вместе за передние стенки. Беру рабочую нить
и протягиваю сквозь них. И спускаю эти петли со спицы. Смотрите, затем дальше у меня идут опять кромочные, и их тоже 2. С другой стороны я их тоже вот так сверху 2 подхватываю и сквозь них протягиваю рабочую нить. Все, дальше приступаем уже к сшиванию. Смотрите, беру с одной спицы петлю за переднюю стенку. Рабочая нить опущена вниз. Со второй стороны подхватываю петлю сверху. На крючке у меня как бы 3 петельки, и я их все 3 вот таким образом провязываю. То есть с одной спицы, которая ближе ко мне, подхватываю за переднюю стенку петлю. Рабочая нить внизу. Со второй спицы сверху ввожу крючок в петлю. На крючке 3 петельки. За один раз их провязываю рабочей нитью. Все, и таким образом сшиваю до конца. Посмотрите, у меня уже осталась последняя петля. Я обрезала рабочую нить, чтобы она мне не мешала. Я беру эту последнюю петлю на крючком и провязываю последний соединительный столбик. Вытянулась у меня. Все, вот такой шов получился. Очень аккуратная макушка, без углов. Шов выглядит как косичка, а по изнаночной стороне он выглядит, да, такая, как изнаночная гладь. Я спрятала все хвостики рабочих нитей по изнаночной стороне. Теперь нам нужно убрать вот эту воздушную цепочку, которую мы выполняли крючком. Смотрите, просто распускаем начало цепочки и вот таким образом по петельке выдергиваем. Постепенно убираем воздушную цепочку. А теперь свяжем шнурок для нашего капора. Берем спицы 3 мм, короткие, острые с 2 сторон. Вязать буду шнурок как полый шнур. Для этого нам понадобится 3 петли. Набираем их классическим способом. Передвигаю петли. Посмотрите, рабочая нить, которую я буду вязать, находится у крайней петли. Просто провязываю все петли лицевой, подхватывая за переднюю стенку. Передвигаю. Опять у меня рабочая нить у крайней петли. И вновь провязываю все петли лицевой за переднюю стенку. Кромочных петель здесь нету. Просто все 3 петли вяжем лицевыми. И таким образом вяжем шнурок на необходимую длину. Чтобы лучше сориентироваться в длине шнурочка, необходимо один конец начала нашего шнурка завязать узелочком, ну или можно какую-то фурнитуру прикрепить, это уже на ваше усмотрение. Вставляем его в капюшон и довязываем нужную длину шнурка. У меня остались вот такие вот хвостики небольшие. И смотрите, сейчас мне нужно будет закрыть петельки шнура. Я это делаю очень просто. Также у меня рабочая нить у последней петли. Смотрите, ввожу спицу в первую петельку и вытягиваю сквозь нее вторую. И вторую потом эту петельку возвращаю на место. И опять ввожу спицу в петельку и протягиваю сквозь нее следующую. Вот у меня осталась одна петля. И я теперь рабочую нить в эту петлю продергиваю и затягиваю. Все, сейчас я при помощи крючка хвостик рабочей нити продерну внутрь шнурка и завяжу узелок. Шнурочки для кулиски готовы. Я выполнила узелок на обоих краях. Вы можете использовать для этого фурнитуру. Это уже все на ваш вкус и цвет. А наш капюшон готов. И как всегда, если вам понравилось, не забудьте поставить лайк,
Подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить много-много еще всего интересного. Делитесь этим видео с вашими друзьями, если они увлекаются вязанием. А у меня на этом все. До скорых встреч. Всем пока-пока.